На студії дякую Анна Мокроусова, активістка громадського сектора Луганська, яку затримали 4 травня разом з Олексієм Бідою, так, також активістом, і утримували в будівлі СБУ в Луганську десь 22 години. Ви мали поїхати з Луганська. Дуже... Аню, в принципі, хто ці люди? Ми все-таки вже говорили правозахисники. Як з вами вівся діалог? Чи можна було їм щось довести? і То эти люди, ну вот я слышала то, что говорил Константин Риотский, и опять-таки повторю, что когда я называла какие-то места в Луганске, они их не знали. Они говорили, что они не луганчане. Но действительно многие из них говорили, что они из Луганской области. Были люди, которые говорили, что они из Одессы. Были люди, которые говорили, что они русские. Но насколько они из России, как бы, ну, в Донбассе это сложный вопрос. В основном все говорили, что украинцы, но не луганчане. Как вас затримали? Бо это питание. Чи затримают только тех, кто там проявляет какую-то активность? Uh, ну, нельзя сказать, что я не проявляла активность, да, но, скажем так, я... меня мало кто знал, потому что это в основном была в соцсетях активность. Задержали мене з Алексеем бідою, просто как-то за компанию, просмотрів мой телефон, тут же обнаружив контакти, решили, що я право секція. Вони до вас підійшли, просто те ж питання, як людям вберегтися знати місто... в якійсь ситуації не опинитися. Это местные, задержали местные луганчане, которые просто узнали. Сейчас задерживают всех людей, ну вот мы, не знаю, Алексе... Константин, наверное, рассказывал, что задерживают, в принципе, если знают, что ты за Украину, то есть это уже повод для задержания. Это повод для того, чтобы тебя объявить правильным сектором. Луганск город небольшой, и людей, у которых есть четкая гражданская позиция, в общем-то, соседи, друзья, одноклассники их знают. Так що це ситуація, в якій в опасності кожен чоловік. Є багато таких жахливих історій про тортури, про катування, застосування електрошоку. Як з вами і з Олексієм поводилися? Ну, як вели себе з Олексієм, він сам розкаже. Ну, зателефонуємо так. Со мною, в общем-то, вели себе коректно. То есть, ну, судя по тим історіям, которые я знаю, я общалась со многими, кто были там. Мне угрожали, мне угрожали пистолетами, на меня, ну, как там, было много словесных угроз, но физического насилия не было, то есть, ну, кроме какой-то вот. Чи у вас есть информация, что те люди, которых вы бачили там, кто люди, какие еще там остаются, про которых мы можем не знать? А, на том этаже, на котором мы были с Алексеем, не было заложников, кроме меня, Леши и Кирилла. Вот о Кирилле здесь говорили, он давно уже там сидит. Приносили еду, приносили еду только трем заложникам. И говорили только о трех заложниках на том этаже, на котором были мы с Алексеем. насколько сколько у них профессий, как вам выдалось, те люди, какие? Многие из них проходили военную подготовку, они об этом говорят. Они хорошо обращаются с оружием, много, много оружия, оно постоянно, оно у них в, в диалоге. Но насколько они профессионалы, ну, мне сказать сложно. Чи вы говорили с правоохранителями после этого, когда вышли на волю? Нет, не говорили, потому что на тот момент, если вы знаете, что фактически все уже административные здания были захвачены в Луганске. А, и, Когда я вийшла, основна проблема була навіть не в тому, що мене напугали в СБУ, а в тому, що я почала угроз в соціальних сетях від местных луганчан. І для мене це послужило вот, поводом все-таки Луганска. з Луганська. Зараз на зв'язку Олексій, з яким вас разом затримали, і я прошу його э, э, розповісти там, як до нього ставилися, так э, <звук> чуємо ми. Олексій, добрий вечір. Я знаю, що Олексій так само мав поїхати з Луганська. Як поводилися з тобою? І як думаєш, чому вдалося, комусь вдалося, хтось залишився там, але чому вдалося і тобі ну, все ж таки потрапити на волю? І все ж таки, наскільки ну, ми не хочемо просто тут ще раз повторювати, там, говорити про якусь, якісь жахливі речі, але все ж наскільки жорстко поводилися, чи можна було з ними спілкуватися і домовитися, говорити? а що би ви порадили людям, які ну тобто, можливо, є люди, які ризикують, які були в такій ситуації? Як я не знаю, підготувати себе морально і як поводитися? Дякую, Олексію. Почули ще одну історію: одну з багатьох насправді це не одна людина, яка опинилася в такій ситуації, і так само раді чути, що Олексій зараз тут, але вам обом довелося поїхати з ваших міст. Яка потрібна вам допомога зараз? Що ви можна було робити? Фактично, ви є такими біженцями, яким довелося дуже швидко тікати. по сути, мы беженцы, причем мы не просто с Алексеем уехали. Это, знаете, вот та ситуация, когда ты уезжаешь и понимаешь, что там осталось много друзей, много близких. И пройдя то, что мы прошли, мы прошли с Алексеем там, Евромайдан и сейчас вот эта вот ситуация в Луганске. Мы понимаем, что мы, наверное, более подготовлены, чем те, кто там остались и психологически, и морально. И Какая помощь нужна нам, наверное, мы еще этого не осознаем, потому что мы все еще остаемся в той ситуации и пытаемся помогать тем, кто остался. Сейчас у нас есть проекты, которые мы ведем по помощи переселенцам. И, собственно говоря, нужна опять-таки помощь журналистов помочь в этом проекте. Нужны люди, которые будут откликаться, предоставлять жилье, потому что много людей сейчас уезжает. Очень о себе, пока мы позаботиться еще не можем, мы находимся в этом чи потоке. Вы какие-то органы влады, до которых можно было? Мы пытались обращаться в органы власти, но пока не почувствовали какой-то заинтересованности в этой проблеме, пока мы не можем, не можем найти контакта. Хотя, вот, например, на горячую, на горячую линию нам звонят вот последние три дня около 50-60 звонков. Около 60, да. Вот, это люди, которые хотят переехать, которые не знают, как это сделать, которые, ну, которым, в общем-то, нужна какая-то помощь. Дякую, Аня. Снова же таки, ради, что вы тут. Я скажу еще, а представник специальной мониторинговой миссии организации... ОБСЄ повідомив, що четверо спостерігачів місії, затримані в Луганській області, вийшли на зв'язок і перебувають в безпеці. А про це повідомили російські служби BBC, поки інформації на самому сайті немає, і також ми хочемо зв'язатися. бачите, з таких людей багато з спеціальним кореспондентом видання Нова Газета Павлом Канигіним, який був також затриманий із німецьким журналістом. Ми зараз поговоримо з ним. Скайпом і запитаємо про те, як. А зараз давайте зв'язуємося, якщо він вже є на зв'язку. Чекаємо. Угу. Я також зараз зв'язуємося з Павлом. Я тільки нагадаю, що коли його затримали, просто було також фактично багато історій про те, наскільки жорстко до нього ставилися, там принижували, але вдалося за гроші виїхати. І це така специфічна теж питання. Практика, багато людей намагаються це зробити. Павло. Павло, і так само вдалося вийти на. І ми знаємо, що в цій ситуації також була певна коли була певна пастка. Як ви от ви думаєте, Аня, як, якою роль якою є справді роль якихось місцевих людей у тому, що чи могли би вас у тому, що ви туди потрапили? Ну, во-первых, нас опознали місцеві. І знаєте, це очень неприємно, але очень много місцевих людей. как-то до сих пор, до сих пор вот, несмотря ни на что, видят в этих людях какую-то надежду. Это небольшой процент, это действительно на данный момент уже меньшинство. Но именно местные, по сути, помогают им отлавливать активистов, да, там, разобраться в каких-то там основных вопросах. Скажите, а когда вы общаетесь с людьми и объясняете, просто рассказываете свою историю, как на ней реагуете? Вы знаете, никак. Вот люди, которые... Вот это удивительно, но люди, которые их поддерживают, с ними невозможно найти общий язык. То есть это, знаете, ощущение какое-то... Ну, у них есть своя точка зрения, и они не готовы слышать. И вот даже когда я была в здании СБУ, когда, ну, уже после того, когда, в общем-то, поняли, что нас будет отпускать, и, возможно, было хоть как-то поговорить, вот был такой момент, когда мне все рассказывали про Одессу, про Одессу, там, как вот ужасно было в Одессе. Это было сразу после событий mm -hmm. в Одессе. И э, я просто у одного из э, этих Людей, которые были в СБУ, спрашивают, вы действительно думаете, что это сделали ну, местные одесситы? Он говорит, нет, я точно знаю, что это сделали не местные одесситы. Говорит, но ну, мне наплевать. Говорит, я вас все равно всех ненавижу. Ну, то есть, и вот это, знаете, позиция, что ну, нам даже не важно, как оно было на самом деле, мы просто вас всех ненавидим. Вот, как бы, это позиция тех людей, которые как-то там. И, Що би ви так само могли би порадити людям? Можливо, як себе захистити, якщо, якщо це або активіст, або, або журналіст, який працює? защитить себя невозможно. Единственное, ну как-то. Ну не знаю. при чего не мать при себе, какие для чего дотримываться а, В телефоне не иметь никаких контактов, называть людей по-другому, да там, иметь несколько аккаунтов в социальных сетях, потому что когда будут пытать, непременно вы расскажете. Но ну, как бы, если вы дадите один аккаунт, возможно, этого им будет достаточно. Ну как бы нейтральный аккаунт. В, вас проверяли, властно там ваш телефон, где да, вы зарегистрованы? Проверяют все, проверяют почту, проверяют социальные сети, проверяют телефоны, проверяют все контакты в телефоне. Ну, фактически, ну, у меня не снимали деньги с карточки. У меня была карточка, у меня оставили, оставили деньги. Я сказала, что это детские деньги. Это действительно были детские деньги на тот момент. И они вот детские не стали трогать. Но у ребят снимают деньги с карточек. И это та ситуация, просто когда... сказать там Да, просто спрашивают пин-код и снимают деньги. Это та ситуация, в которой как бы... Ну, вы скажете все. То есть поэтому, когда появляются вот эти видео, когда люди признаются, что они правый сектор, что они шпионы и так далее, это, ну, как бы, ну, мы сами понимаем, что это та ситуация, когда вы скажете не то не такое. Павел, у нас на зв'язку. Корреспондент Новые газеты. Я попрошу э, Павла рассказать, при каких условиях то есть, э, вас задержали, как вы вообще э, после этого себя чувствуете. И, э, возможно, тоже дай, дали бы какие-то советы, как, возможно, работать в журналистах. И что вы для себя узнали из, э, после этой ситуации, после этого плена. Ну, это происходило в городе Артемовск, я об этом уже написал материал, это было уже давно, то есть, наверное, три недели назад. В общем-то, вот я немножко послушал, что говорил предыдущий, предыдущий оратор, и я на самом деле соглашусь с тем, что действительно надо крайне осторожно относиться к тому, что ты пишешь в соцсетях вот, перед командировкой в эти в горячие места все что ты пишешь в твиттер в фейсбук там даже в инстаграм эти люди они смотрят в принципе все и проверяют если тебе стоило только засветиться там с именем и фамилией где-то если эти люди знают твое имя и фамилию то можно быть уверенным что через там, очень короткое время они прошерстят полностью и ленту фейсбука и всех твоих друзей может быть даже куда-то позвонят в общем-то Посмотрит в газету, в которую ты пишешь, да, или на сайт, как это было в моем случае буквально там через час, после того, как они узнали мою фамилию, они уже нашли меня в городе, в пиццерии, где я ужинал, да, это был это был день референдума, день вот этого референдума, так называемого в Донецкой Народной Республике. Значит, мы с моим коллегой, с немецким корреспондентом, освещали, освещали как проходит этот референдум. И э, уже прошел, закончился день, участки были закрыты, мы спокойно сидели, ели, ужинали в пиццерии, и к нам зашли, к, к нам за столик по цели пять раз здоровых таких товарищей, и сказали, что, в общем, у них есть претензии к тому, как мы э, к тому, как мы освещаем это мероприятие. Точнее, ко мне, потому что, видимо, они не смогли перевести с немецкого или не знали немецкого, не смогли воспользоваться Google Translate. Э, неважно, А ко мне у них возникли вопросы, не понравилось, что я написал о их о бюллетенях, что эти бюллетени выглядят любительски, что это как просто лист сложенный, А4 сложный, А4 сложных пополам, что очень нет, что их практически нет молодежи, и их очень сильно взбесило важный момент, что значит вот мои сообщения, которые я передавал на, на ленту новой газеты, нам да, моего издания, их у себя репостила такой вот ресурс, есть lb.ua, вот я не помню как она как оно называется, да, да, да. может быть вы подскажете, да, полностью его имя. Вот они скопировали мою новость и поставили свой заголовок. Новость заключалась в том, что мэр Артемовска пропал, он накануне действительно пропал, он сопротивлялся проведению референдума до последнего, не разрешал проводить этот референдум. Вот. И э, в последний день перед собственно, этим референдумом он куда-то исчез, испарился. Вот ходили слухи, что его похитили. Ш, никто не знал, где он, что с ним происходит. Я, собственно, это передал на ленту новой газеты. Э, эту новость перепостил, вот этот вот украинский ресурс lb.ua, поставил заголовок, что вот э, э, сепаратисты похитили мэра. Вот. И на самом деле вот я бы хотел призвать коллег, вот фактически это, конечно, была такая несознательная, но все-таки подстава. А, да, я понимаю, что они не со зла, но все-таки вот, вот этот неосторожный заголовок, не мой. он, конечно, очень-очень серьезно. Но после этого совсем по-другому разговор пошел у этих товарищей сепаратистов со мной. То есть они меня обвинили в том, что я работаю на СБУ, на ЦРУ, что я правый сектор. В общем-то, они и так меня обвиняли в этом, да, но когда они начали шерстить мое имя, там, да, вот, просто серфить все в гугле, все, что связано с моей фамилией, Павел Коныгин, и увидели там эту статью, вот, то, конечно, там уже пошел разговор просто о том, чтобы меня расстрелять прямо в лесу, потому что вот, ты называешь нас сепаратистами, то есть вот мы тут для тебя мерзкий подонок, Понимаете, вот, в общем-то, поэтому м -м, очень прошу, хочу воспользоваться моментом коллег, которые всячески э -э, там копируют репост, делают ссылки на своих коллег, которые работают в горячих точках, поосторожнее все-таки выбирать слова, потому что очень тяжело, да, может потом прийти, э -э -э, может оказаться людям, которые находятся там, да, вот из-за таких каких-то неосторожных, неосторожных репостов. Павел, что вы для себя узнали об этих людях, Алло. кто они, что вы узнали об этих людях? Вы как журналист, которые с вами общались, которые э, вас удерживали, и удалось с кем-то из высшего там руководства, их командиров поговорить? Мне удалось мне поговорить с кем-то из них? Ну понять, кто они, откуда они приехали, или они из Донецка, или многие говорят о россиянах и не только. Ну россиян вот в, в этот раз это было в Артемовске я не видел я видел россиян в славянске за в общем-то еще в предыдущую свою командировку ну как предыдущую в конце в конце апреля когда я там был я там видел россиян которые в общем-то не скрывали того что они россияне они поговорили, что они приехали добровольцами там кто-то из Рязани кто-то говорил что он из Крыма да при этом там было такое, несколько моментов, когда люди просто признавались в том, что они спецназов российской армии, спецназов, один человек признался. Вот, конечно, документов таких не показал, но это было сказано, в принципе, как то Потому что в какой-то момент... Ну, там, понимаете, вот в Славянске огромная вот эта вот площадь да, в центре города. Их принимают как э -э, спасить защитников, там, э -э, местные жители вокруг них суетятся, приносят им еду. И постоянно звучит это слово ополченцы, ополченцы, ополченцы. И, наверное, я могу понять э -э, военного, даже спецназа, которому постоянно с разделением тыквут ополченцы. И вот в какой-то момент один из них не выдержал и сказал, да мы не ополченцы, мы вообще спецназ говорят. Спасибо. Таким є все-таки джерелом часткової інформації. Люди, які були в полоні, раді знову ж таки чути Павла, але знаємо, що поза тим люди там залишаються. Тоді як міський голова Донецька Олександр Лук'янченко розповів Насті Станко нашій кореспонденції, що завдяки переговорам міської влади з представниками так званої Донецької народної республіки вдалося звільнити кількох захоплених в полон заручників, зокрема працівників виборчих місій.